Турнир в Бельгии показал, что мы в хорошем направлении работаем. Вот мы сыграли три игры, две из них мы крупно выиграли. Были задействованы почти все игроки в этих играх. Последняя игра с хозяевами была потяжелее, вот где-то у нас там не пошел бросок и тяжело было с под кольца Забивать очки, вот, тем не менее, тем не менее, даже проигрывая игру, мы почти их достали. Вот, но та же игра нам показала, что очень много таких выездных игр будет, где будет очень тяжело играть как против самих спортсменов, так и против скажем, фанатов и, и судей. Вот, но мы должны быть готовы, нам все игры дали на выезде, поэтому мы прекрасно понимаем, что будет очень тяжело тем не менее постараемся, постараемся решить поставленные задачи. Слабые места то, что из года в год у нас то, что девушки играют в разных клубах. Вот здесь идет речь о сыгранности, о тайминге, то есть о времени перемещения. Вот над этим постоянно работаем с самого начала. Понятно, что каждая из девушек является снайпером своей команды, естественно, все хотят забивать. Вот здесь вот основная наша задача сделать так, чтобы команда играла в командную игру, скажем так. С другой стороны, в этом году более мобильная команда. Мы жестко играем практически по всей площадке, вот агрессивно играем в защите. Поэтому большой темп и идет ротация игроков. У нас осталось 13 человек, все 13 человек будут ездить, ездить на игры. Мы играем две игры, естественно, на площадке соперника, поэтому мы можем делать корректы во время во время этих. Игр. Каждая команда прогрессирует, каждая команда старается играть все лучше и лучше. Средний уровень уже не раз повторял очень вырос в Европе. То есть если раньше название Финляндии или Германии не оставлял каких-то больших впечатлений, то есть сейчас команды выровнялись страшно, и, и поэтому все игры будут тяжелые. Э, команда Финляндии уже который год вот играла в прошлом году отборочные с командой Польши. Еле-еле проиграла, скажем так. Потом половина, больше чем половина этой, команды, этой же команды с тем же тренером была на Универсиаде. В этом году они сыграли, вот, например, со, с, со сборной Швеции, проиграли два очка. Словении тоже играли неплохо, поэтому э, будут тяжелые игры. Команда Германии э, знаем менталитет немецких спортсменов. То есть они четко играют от начала до конца, поэтому с ними нельзя будет расслабляться. Команда тоже была два года назад э, омоложена. Вот и сейчас, сейчас они практически в том же составе подходят к соревнованиям. Если же идет речь о Черногории, ну понятно, эта команда очень опытные, известные игроки. Сейчас смена тренера. Ну, вот, тоже будем разбирать их стиль игры. Хотя разыгрывающая, например, разыгрывающая, которую я видел, она играла весь год в Польше. Вот, поэтому более-менее я ее знаю. Есть еще атакующие игроки, вот, очень опытные. Поэтому ну, не, хочу, не, хочу, может быть, так зацикливаться на основных игроках. Мы больше будем уделять внимание нашей игре, нашей команде. Команде, естественно, разбирают противника. Я должен сказать, что девушки работают на 100%, вот каждый оставляет, как я говорю, сердце на площадке, каждый рвется играть. Ну вот в этом темпе, в котором мы хотим играть, понятно, надо будет задействовать большее количество игроков. Хотя, ну, понятно, что игра покажет, как, как, как себя вести. У нас свои, скажем, задачи будут на каждую игру. Вот, тем не менее, будем решать по ходу. Основное то, что, то, что я говорю, вот, в этом году очень много агрессивности в нашей игре, прежде всего в защите и быстрая игра в нападении. Девушки не щадили себя, работали. Есть у нас микротравмы, но серьезных травм нету. Вот, поэтому потихонечку я думаю, что на игру с Финляндией все будут готовы.